Официально у меня 18,3 рентгена. На самом деле, гораздо больше. По долгу службы не все можно было рассказывать. Я думаю, что нужно было в первые же дни оттуда вывозить людей, детей, гражданское население. Немножко это было сделано позже. 10 мая в 6 часов на бронетранспортеры мы отправились в Чернобыль непосредственно. Пустой город. Вообще только наряды милиции, спецтехника, открытый балкон, белье висит на балконах. Все-все-все, но город призрак. с утра и до позднего вечера гул. Загружали глинозем, свинец, сбрасывали туда, глушили реактор. Приехали армейские специалисты, которые начали нас обучать по работе с приборами, дозиметрическими приборами. На третий день, когда мы почувствовали металлический привкус во рту и начал голос садиться, мы поняли, что это довольно-таки серьезно. У нас было два дозиметриста и четыре водителя на бронетранспортере. Нашу задачу ходило производить замеры радиации. Ну, были такие участки, где действительно по три-по пять минут, не более, можно было работать. Были места, где по 200 рентген было. Амундирование нам меняли каждые сутки. Нижнее пелье, обувь, верхнюю одежду. Жене я позвонил на вторые сутки по телефону домой. Я принимал присягу, и хранить служебную и государственную тайну, там есть такие слова, это достаточно. Присяга подписана мной, поэтому по долгу службы не все можно было рассказывать. Японцы говорили, что результаты будут вам через 10 лет известны из нашего запорожского гарнизона, кто был тогда со мной, уже нету живых полковника Завгороднего, нету живых Клименко, куча болячек. Перенес инфаркт, тяжелую операцию. Ну, я только об этом не задумываюсь. Все от человека зависит. Те дети, которые получили Радиационный удар, когда уже пошла с носа кровь у ребят, тогда уже поняли, что была система такая. Потом начали вывозить. Ну, представьте себе, 1500 автобусов было организовано и вывезли за один раз все население Чернобыля, Припяти. Масштабы страшные, конечно. юбилей, конечно, грустный, но ничего не поделаешь. Я, допустим, могу, скажу одно, что мне не стыдно смотреть людям в глаза. Я сделал свое дело. У меня две внучки, старшая ходит в школу, младшенькую годик, думаю, дождаться, дожить, надеюсь.